Здравствуйте! Сегодня было предупреждение шторм 1, поднялся сильный ветер, выпал снег, и вот, соответственно, вот так вот занесло мою палатку. Вот вы видите, уровень снега сюда накидало. Для Антарктиды характерны сильные и очень сильные ветра. Скорость ветра может достигать 320 км в час. Это абсолютный ветровой рекорд на Земле. Они обусловлены антициклоном или центром высокого давления, который обычно развивается внутри континента.